Два дорожно-транспортные здарэнні за мінулыя выходные дни адбыліся на тэрыторыі Брэсцкай вобласці. У Барановицкім раёне у одной аварии загинули адразу 3 человека. Дорожно-транспортное происшествие произошло на территории Пружанского района, где жительница города Бреста, двигаясь по автодороге Р-44, не справилась с управлением, съехала в придорожный кювет и совершила наезд на придорожное дерево. В ДТП пострадала ее дочь, которая была с различными ранениями степени тяжести, доставлена в медицинское учреждение для оказания медицинской помощи. 3 пожара зарегистрировали супрацоўнікі МНС. Люди не потерпели. Сгорела одна побудова. В городе Кобрине произошел пожар в хозяйстве мужчины 1959 года рождения. Огонь вспыхнул в хозяйственном строении. В результате происшествия огнем повреждены кровля, перекрытие, внутренняя отделка и часть имущества, находившегося в этом строении. Причина происшествия устанавливается. Найбольшая колькасць злачынстваў за мінулыя выходные зафіксавана па лініі крымінальнага вышуку – 9, усяго 14. У Беловежской пушчы затрыманы самогоншчыкі, якія абсталявалі тут сапраўдны міні-завод. В Беловежской пуще, вблизи агрогородка Шеришева, сотрудниками Пружанского РОВД совместно с бойцами ОМОН и сотрудниками Национального парка Беловежская пуща был выявлен гражданин 1963 года рождения, местный житель, который изготавливал самогон. Правоохранителями уничтожено около 4000 литров самогонной браги. В настоящее время по данному факту проводится проверка. Супрацоўнікамі мытні выявили 135 адміністрацыйных правапарушэнняў на мяжы. У пенсіянераў мужа і жонкі з России канфіскавана буйная партия незадекларованной валюты. В республиканском пункте таможенного оформления Брест-Центральный супруги из России следовали поездом Москва-Ницца. При пересечении границы они заявили, что перемещают на каждого в эквиваленте $10 000 США, и в таком случае данная сумма не подлежала декларированию. В связи с нарушением законодательства 26 000 евро изъяты до решения суда. В отношении каждого из граждан составлены административные протоколы.